الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها المؤمنون уверующие о рабы Аллаха. Человек, раб Аллаха, чем больше он узнает о том, что будет там, в вечной жизни, в судный день, узнает из книги Аллаха, из сунны пророка, алейхиссалату вассалям, тем он сильнее и усерднее готовится к этому дню с его ужасами, с его мучениями, с его страданиями. И с его великим благом, которое Аллах уготовил для верующих людей, которые неисчислимы там. О рабы Аллаха, одним из ужасов, из тяжких вещей, событий того дня, судного дня, будет то, что когда люди поднимутся из могил, а мы поднимемся из могил, и нет в этом никакого сомнения, когда люди поднимутся из могил, они будут испытывать сильнейшую жажду. Сильнейшую жажду. И такая у них будет сильная нужда в воде, чтобы выпить воды в этом состоянии. Это будет неимоверная жажда. Никогда до этого люди не испытывали такой жажды, которую будут испытывать тогда. Они поднимутся из могил, и их будет сопровождать эта жажда. Так нужно же готовить себя к этому моменту, когда тебе будет очень хотеться пить. Посмотрите в этом мире, как мы боимся жажды. Как пересохло в горле, как человек начинает искать воду, как бы утолить эту жажду, как люди предостерегаются, как они запасают воду, как они едут куда-то, чтобы набрать себе воды. Какое внимание уделяют этому, потому что боятся жажды. Потому что жажда вещь страшная. Потому что жажда вещь невыносимая. Потому что жажда вещь убивающая. Аллаху Акбар. Вот в судный день, на этих площадях судного дня, когда будут стоять люди, и когда жажда будет невыносимой и нестерпимой, и испытание будет страшным, вдруг в этот день, о рабы Аллаха, представьте себе это состояние нестерпимой жажды, и вдруг предстанет там, на этих площадях судного дня, взору людей водоем, водоем с чистейшей, прекраснейшей водой, великолепнейший водоем, обширнейший водоем. И великое счастье, если человек выпьет воды из этого водоема, потому что после этого, когда он и запьет воду из этого водоема, уже никогда не почувствует жажды после этого. Никогда не почувствует после этого жажды, никогда. Кто-то скажет, а как же в раю, разве верующие не пьют воду из райских источников, разве они не пьют разные напитки в раю? Да, пьют. Но не потому, что они страдают от жажды. В раю нет страданий. А потому, что они просто наслаждаются этими напитками. А кто выпьет из водоема пророка, саллаллаху алейхи вассалям, воду в судный день, тот уже никогда не будет страдать от жажды. О рабы Аллаха, очень много хадисов передано от пророка, алейхиссалату вассалям. Это хадисы мутаватир, то есть переданы многочисленными путями, более 40 сахаба, сподвижников пророка, алейхиссалату вассалям, передали эти хадисы про этот водоем пророка, алейхиссалату вассалям, который предстанет перед верующими, перед людьми в судный день. Про то, какая вода по вкусу, насколько обширен этот водоем, какие будут сосуды у этого водоема, сколько их будет. Пророк, алейхиссалату вассалям, об этом поведал. Смотрите, вот так вот сподвижникам. Для чего? Чтобы нас с вами к этому побудить. Чтобы умма возжелала этого и устремилась к этому. Чтобы сделать все, чтобы быть из тех, кто и запьет воду из этого водоема. Потому что человек, который себе хочет добра, разве он себя захочет лишить этой возможности? А это неотвратимо, братья. Многих вещей мы боимся, но они могут наступить, а могут и не случиться с нами. Но это обязательно будет. Но никого нет среди нас, с кем бы это ни случилось. Много хадисов от пророка, алейхиссалату вассалям, по этому поводу. Некоторые из них, давайте некоторые из них услышим. Хадис от Анаса, рады Аллаху та'аля, он говорит, мы находились вместе с пророком, алейхиссалату вассалям, и вдруг пророк, алейхиссалату вассалям, задремал ненадолго. Потом поднял голову, и при этом он улыбался.
И мы спросили, что тебя заставило улыбаться? Почему ты улыбаешься, о посланник Аллаха? Он сказал, «Унзилят алейя анифан сура». Мне недавно была ниспослана сура. А потом прочел ее, «Бисмиллахи рахмани рахим». «Инна а'тайнака аль-каусар, фасалли ли раббика ванхар, инна шани'ака хуа аль-абтар». «Бисмиллахи рахмани рахим». Мы даровали тебе аль-каусар, этот обильный источник. Молись же твоему Господу и режь ради него жертвоприношение, курбан. И до конца суры. А потом пророк алейхиссалату вассалям сказал им, сподвижникам, «Атадруна аль-каусар». А вы знаете, что такое аль-каусар? Они сказали, «Аллаху ва расулю а'лям». Аллах и его посланник знает лучше. И он сказал, «Фаиннаху нахрун ва'данихи рабби азза ва джаль алейхи хайрун касир. Хуа хаудун тариду алейхи уммати яума аль-кияма аниятуху ададун нуджум». Это поистине река. Река, которую обещал мне мой Господь, велик Он и всемогущ. У этой реки великое благо. И это водоем, хауд, к которому подойдет моя умма в судный день, и сосуды этого водоема по количеству, как звезды небесные. «Фаюхтараджуль абду минхум». И будет такой человек, которому будет прегражден доступ к этому водоему. «Фаакулю рабби иннаху мин уммати». А я скажу, мой Господь, он же из моей уммы. Почему его не допускают к водоему, к этому? «Фаякулю ма тадри ма ахдаса ба'дак». Ты не знаешь, скажет ему Аллах субхану ва тааля. Ты не знаешь, что из грехов он совершил после тебя. Или какие новшества в эту религию, бид'аты, он ввел после тебя. Аллаху акбар. Еще хадис, послушайте, от пророка, алейхиссалату вассалам, от Абдулла ибн Амр ибн Аса. Он сказал, «Хауди масирату шахр». Мой водоем, его размеры – это расстояние пути, месячного пути. Расстояние месячного пути, то есть сколько вот человек за месяц проезжает, вот такой вот размер этого водоема. «Вазаваяху сава», его углы равны, говорит пророк, алейхиссалату вассалам. «Вамауху абьяду миналь варик». Вода его белее, чем серебро. Представьте себе, вода белее, чем серебро. «Вариху атьябу миналь миск». А запах этого водоема, он благоуханнее, чем мускус. «Вакизану кануджуми сама», кувшины, которые там возле этого водоема, они как звезды небесные, то есть и по числу, и по красоте, по великолепию. «Фаман шариба минху фаля язмау ба'ду абада». Кто изобьет из этого водоема, тот уже никогда не почувствует жажды. Абу Зар говорит, я сказал, я Расуль Аллах, о посланник Аллаха, вот эти сосуды, аниятуль хауд, какие они, каковы они? Он сказал, «Валлади нафсу Мухаммадин биеди или анияту аксару мин ададин нуджуми сама ва кавакибиха». Он сказал, пророк, алейхиссалату вассалам, клянусь тем, в чьей руке душа Мухаммада, сосуды этого водоема, по количеству, как звезды небесные и как планеты. И не просто, а как? «Филейлятиль музлим аль-мусхия». В ночь темную, то есть когда нет месяца, и это и ясную. В ясную темную ночь сколько звезд и планет светил на небе, столько сосудов. И говорит пророк, алейхиссалату вассалам, «Ешхабу фи мизаба мин аль-джанна». Впадают в этот водоем 2 желоба из рая. Вот почему этот водоем Каусар. Потому что вода туда по этим желобам поступает откуда? Из Каусар, из реки в раю, дарованной пророку, алейхиссалату вассалам. И говорит пророк, алейхиссалату вассалам, «Ардуху мислу тулихи». Ширина его равна его длине, мабейна Амман иля Алия. И равна эта ширина и длина расстоянию между Амманом и Илией. То есть это сотни и тысячи километров, субханаллах. И говорит пророк, алейхиссалату вассалам, «Мауху ашадду баядан мин аль-лабан». Белее, чем молоко, там вода. «Ва ахля мин аль-аср». И слаще, чем мед. Аллаху акбар. Дочь Абу Бакра Асма, она говорит, сказал пророк, алейхиссалату вассалам, я буду стоять у водоема и ждать, кто из моей уммы, кто из вас придет к этому водоему, подойдет к нему. «Васаюхазу унасун дуни».
А некоторых людей, говорит пророк алейхиссалату вассалам, не допустят ко мне, преградят им путь. И я скажу: я Рабби минни ва мин уммати, я скажу: мой Господь, это же от меня они, из моей уммы. А ему будет отвечено: ама ша'арта ма амилу ба'дак, разве ты не знаешь, что они совершили после тебя? Валлахи ма бариху ба'дака ярджи'уна аля акабихим, клянусь Аллахом, они после тебя не прекращали пятиться назад. То есть уходить назад в своей религии, отходить от своей религии. Аллаху Акбар. И Ибн Абу Мулейка, тот, который передал этот хадис, он передавая этот хадис, что говорил, знаете? Он говорил: Аллахумма инна на'узу бика нарджи аля акабина, аван нуфтана ан динина. О Аллах, мы прибегаем к Твоей защите от того, чтобы нам не пятиться назад в нашей религии, чтобы не поддаться искушению и не отвратиться от нашей религии. О верующие рабы Аллаха, задумайтесь и представьте, а сейчас в жаркие летние дни, когда так хочется подойти к воде, это еще легче представить в этот тяжелый день. В этот тяжелый день, как необходимо будет подойти к этому водоему, а значит, надо готовиться к этому, готовить необходимо. А что необходимо для этого? А если вы слушали хадисы внимательно, ведь там же сказано сунна. Держаться за сунну пророка, алейхиссалату вассалям, крепко держаться за его путь. И ни в коем случае не следовать разным страстям, желаниям, не следовать разным бидатам, заблудшим путям в этой религии. Держитесь крепко за сунну и за путь пророка и его сподвижников. Потому что бидаты, эти новшества религиозные, когда человек следует своим желаниям и своим страстям, эти вещи, которые губительны, и эти вещи, которые являются причиной того, что лишатся люди подхода к водоему пророка, алейхиссалату вассалам. О, рабы Аллаха, а знаете, что в этом мире тоже есть водоем. Водоем великолепный, водоем прекрасный. Водоем благой, водоем спасительный. Что это за водоем? С чистейшей водой. Это сунна пророка, алейхиссалату вассалам. Это его сунна. Поэтому надо быть из людей сунны. Если ты будешь из людей сунны, значит, тебя подведет Аллах субхану ва тааля к водоему пророка, алейхиссалату вассалам, в судный день, чтобы ты испил из него и никогда больше не почувствовал жажды. И, о рабы Аллаха, верующий человек, ему нужно просить Аллаха субхану ва тааля о том, чтобы он позволил ему подойти к водоему. И нужно настойчиво просить об этом. Анас, ради Аллаху та'аля, вы знаете, кто это Анас? Он говорит: я оставил после себя старушек, бабушек, старушек, каждая из которых ни одного намаза не пропускала, без того, чтобы не попросить в этом намазе у Аллаха субхану ва тааля подвести ее к водоему Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И мы с вами просим Аллаха субхану ва тааля би асма'иль хусна ва сифатиль улия, его прекраснейшими именами, его возвышенными атрибутами, чтобы он сделал нас из тех, кто крепко держится за сунну, за путь пророка, алейхиссалату вассалям, и из тех, кого подведет, кому позволят подойти к этому водоему. Взять эти сосуды, которые из рая, и испить этой воды, которая из рая, и больше никогда не почувствовать жажду. И знайте, о рабы Аллаха, «И'ляму анна астакаль хадиси китабуллах». Знайте, что самая правдивая речь – это книга Аллаха. «Ва хайруль хади хадию Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалям». Лучший из путей – это путь Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. وَشَرُّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. И самое худшее из дел – это новшество в религии. Каждое новшество в религии – это бид'a, ересь, и каждая бид'a – это заблуждение, ведет человека в адский огонь. И знайте, о рабы Аллаха, что мы должны придерживаться единой общины, которая сплочена вокруг Корана и сунны пророка, алейхиссалату вассалам. Алейкум биль джамаа, фа инна яд Аллахи ма'аль джамаа, потому что рука Аллаха, а нас джамаа, с этой единой общиной, объединенной вокруг Корана и сунны. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.